полицейского очень она трудна. Тут без юмора никак. Трудности возникают каждый день, но суть в том, что нужно с ними справляться. Раз, и, сразу нашел, где припарковаться. <laughs> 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 Что-то новенькое. Обычно тут у меня рейндж-ровер Понимаете, он взрослый смотрите, как стала машина, и он же не может подъехать. Он, смотрите, тяжело. А когда крупная габаритка идет, грузовая или эвакуатор, она не проезжает. Почему часто туда приезжаем? Потому что проводим аналитику карт, аналитику квадратов и методом вычисления выявляем, что там много нарушений по пункту 334 статья 122 Кодекса Украины про действительное правонарушение. Соответственно, проводим профилактику района. То есть приезжаем, предупреждаем, при необходимости выписываем постановление или эвакуируем автомобили. Там просто эксцентричные люди приезжают, идут на конфронтации с полицейскими. Ну, люди скажем так, высокого достатка, которые не желают мириться с тем, что они нарушили. Они в основном в своей большей части привыкли, так скажем, решать. Но с патрульными полицейскими в Днепропетровской эта ситуация не проходит. И поэтому у них какие-то возникают внутренние обиды когнитивные диссонансы по поводу сложившейся ситуации. ТП пересечение комсомольской и красной. Да и не понюхай его. Где он да пошел ты дальше, блядь! Посмотри, на меня что происходит? Я могу видеть, наверное. Кто еще пострадал? Я имею право делать... Два джипа, по всему, видимо, на высокой скорости. Один пострадавший человек, водитель Мерседеса МЛ, скорее всего, перелом грудной клетки. Патрульные полицейские не растерялись, реагировали, оказали ему первую медицинскую помощь. Увидели все с техникой безопасности, полицейских в перчаточках, все сделал как надо, все по инструкции. Оградили место конусами, сразу вызвали хайвей-патруль, который оформляет ДТП, вызвали следственную оперативную группу, вызвали скорую и оформили ДТП. Был факт, что некий человек пытался скрыть номерные знаки за своей курточкой. Неизвестный нам некий человек. Это факт, который приехала сох, установила и попросила человека их достать. Номера были машины изъяты и возвращены на место. В основном неадекватное решение сходят от людей, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения или наркотического. В данной ситуации водителя, который человек представился, еще, то есть лес не установлено, кто был водитель второй, он вроде был трезвый, говорит, я просто был в шоковом состоянии. Но я не компетентен отвечать на эти вопросы. Давайте дождемся официального результата СОГА. И там будет ясно, кто водитель, кто виноват, кто, кто не виноват. Поступило заявление на Гладково 9, это Бабушкинский район. На водителя такси было совершено разбойное нападение. Панель, панель, повернись, повернись, повернись. Да? Повернись спиной, мячу нету вообще. Спиной повернись. Повернись, панель забрали, руки за спиной. <с> магнитолы, Руки за спину, я сказал. Приехали выявили, что было задерж... Задерж... задержано было два человека. Один из них оказывал сопротивление патрульным полицейским. У него составлено 185 -а лестниный покой. Вот та, белая, меня оскорбляло, оскорбляло матовь, да. Вырвали антенну, штекер. Также было выявлено место, где скрывались правонарушители пивной ларек. У хозяина ларька море пива попросили документы. Документов у него не отказалось. Было принято решение патрульными вызывать следственную оперативную группу. Хозяин ЛК услышав в данной ситуации, что приедет следственная оперативная группа, начал в попахах пытаться скрыть свою деятельность. руку уберешь, хорошо? И давай Нет. Час на Пока права не имеешь. хорошо? Один полицейский патрульный стал на входе не дав закрыть ему дверь, другой полицейский став так, что не дал закрыть ему козырек ларька. То есть полицейский стоял на тротуаре не в пределах частной собственности данного человека. Откройте дверь, пожалуйста. Не понял, дальше. Не имеете права держать, не это моя частная собственность. Ваша частная собственность, пожалуйста, на частную собственность. уберите. Э -э гражданин, его зовут Павел. Взял и с размаха ударил полицейского крышкой ларька по ключице. Вы не мешайте закрыть мою частную собственность. Это ларек, который находится на колесах. Он передвижной. И это его верхняя часть, которую я имею право закрыть, открыть. Человек находится на тротуаре, Правильно? Правильно. правильно. А Он суд. У полицейского после медосвидетельства выявлен разрыв э, связки нерва ключицы. Требуется оперативное вмешательство, то есть операция по-простому. По данному факту возбуждена 342 статья Уголовного кодекса Украины. Данный гражданин представился сотрудникам, он сказал, что он капитан полиции. Документов при себе он не предъявил, удостоверения не предъявил. Говорил фамилии своего дяди, который у него прокурор. То есть это не установленные факты. Мы на такие заявления не реагируем. Для нас все люди равны, кто бы это ни был. Часто ли случаются такие ситуации? Да, в Днепропетровске довольно часто, потому что полиция работает всего лишь месяц. Очень часто пытаются решить через какие-то высокопоставленные чины, пытаются там возьмите телефон, поговорите, там вас завтра уволят. Патрульные полицейские на данное заявление не реагируют и выполняют свои функции, как и выполняли. Вот сколько, получается, вы, сотрудники других патруль, патрулей, провели всего сегодня в Бабушкинском РУВД времени? Как бы, как вы бы это прокомментировали, то, что столько времени патрули вынуждены были проводить РУВД? Смотрите, было много инцидентов, еще много людей подвозили, и там и было и по клубам, и по кражам, и по грабежам. Конкретно наша ситуация с разбоем на Гладково 9 мы провели с часу ночи до 4 утра включительно. То есть это не что иное, просто как бюрократическая процедура, которая должна быть выдержана. действия хотелось бы улучшить, во-первых, все-таки с Бабушкинским РОВД, конкретно я про свой район говорю, просто оперативность действий. Я понимаю, что у них тоже людей, недостаток специалистов. Ну как-то увеличить штат надо для более оперативной действий, для быстроты работы. Трудности возникают в основном с людьми, которые бывшие правоохранительные или теперешние правоохранительные сотрудники. Законодательные коллизии они в государстве присутствуют, и некоторые граждане, которые более правосведомы, они пользуются ими в открытую. Но патрульная полиция выполняет все, что от нее требуется, все, что может, на, именно в рамках закона. То есть за пределы своих полномочий функциональных патрульные полицейские не имеют права выходить и не выходят. Поэтому пишутся рапорта, с просьбой коллективные аэропорта на имя начальника патрульной полиции города Днепропетровска, который в свою очередь обращается к депутатам народным с целью изменения закона Украины про национальную полицию. в принципе, хочется граждан попросить меньше нарушать правила дорожного движения, для того, чтобы патрульные полицейские больше реагировали на именно криминальные правонарушения или правонарушения общественного порядка. То есть у нас будет больше времени, чтобы очищать город от преступности. Трудность основная – это все-таки преступность. Но это не трудность, это профессия, скажем так.